Итак, Коля, Вероника и Дуня уже уехали, пока мы тут руль велосипедный разбирали. Ну ничего, мы сейчас их догоним, друзья мои, догоним. Дорога ровная, надеюсь, я не скопучусь. Я сейчас с собой хавчика, видите, взял. Он немножко перевешивает. Хавчик весит больше, чем я. Ой, что это такое? Такие интересные районы города. Какие-то старые-престарые дома. Рядом какие-то новостройки. Там вообще какие-то коттеджи, виллы. Вероника, ты куда едешь? Вероника подыхает уже. В горку лезет. Ребята, тут тачки модные гоняют. Вот смотрите, друзья мои, здесь заканчивается Хэйхэ. Видите, написано Хэйхэ-Шу. Город Хэйхэ. Мы выезжаем за его пределы. По идее, русским гражданам за пределы города Хэйхэ без визы нельзя выезжать. Но виза у нас есть. Так что может. Да даже если бы не было, в принципе, тут-то мы всего-то на километров 10 отъедем. Ой, кочечка. Даже за городом есть велосипедная дорожка. Так вот. Впереди у нас поселок Хума, а слева аэропорт. Че, Коля, ты готов к спуску? Колян, наверное, пешком лучше иди, потому что там будет от этих бутылок стекляшки одни. Дуня тоже пешком идет. Правильно. Ну, я сейчас спущусь, наверное. Еще проеду. Камеру главное не расшибить. Слышите, как звенят бутылки? С бутылок-то приятнее пить-то, чем с банок. О, дамы и господа, смотрите, куда вы приехали. В резиденцию Шато де Лукецкий. Вот это да. Вот это замок, да? Раньше тут пивзавод был. Сейчас тут ничего нет. Представляете, друзья мои, ради чего мне пришлось в такую жопу заехать? Ради вот этой вот китайской проселочной дороги. Она все тоже в таких же ямках, как и в России. Вы представляете, на сколько километров мы вглубь уехали, чтобы встретить такую херь? Я вначале потерялся, куда тут ехать, просто потом по звону бутылок определил дорогу. Это что это? Смотрите. Какие-то горы. Какие-то колдобины. Такая тут у нас романтика. Коля в чащу лезет в лес. Посмотрите, куда нас привезли, амазонки эти. Какое-то болото тут нашли. Жесть. Коля в лес залез. Друзья, мы успели на закат. Как раз, смотрите, круто как. Солнце садится. Все красным-красным. О, смотрите, сейчас уже солнце сядет. Все, сейчас сядет. Ай, Коля бутылку открывает. Ну бас. Коль, давай на фоне заката хлебни бухлишка. Все, села. Так это что, это речка или это озеро? Что-то я не пойму. Это речка или это озеро? Речка? Амур? Амур. То есть там Россия получается на той стороне или что? Нет. А что? Германия. Германская? Не, ну просто она так близко. Костерчик в Китае, это вообще-то редкость. Тут обычно нельзя костерчики жечь. Мы пренебрегли этим правилом.
Потому что мы хотим шашлыков. Виталий с Вероникой там уже купаются. Сейчас тут Дуня нам уху зафигачит. Коля куда-то пошел бухать в лес. Котелок. Но мы просто рыбу поймаем, да, и в костре ее зажарим, будет уха. Короче, у нас сегодня в стиле Александра Кондрашова видео. Знаете такого? Топ-блогер, топ-тревел-блогер. Это без сарказма, друзья мои. Так. Короче, у нас в стиле Кондрашова видос. Костерчик, речка, уха. Все как надо. Тревел. Разные страны. Китай. Короче, все как надо. Коля, давай прыгай. Че ты? Прыгай давай в реку. Давай ты прыгай. Виталий, как водичка? Вероника, нормально водичка? Теплая. Теплая? Глубокая. Что-то я очкую, конечно, в глубину лезть. Я лучше у костерчика полазю. Да она холодная эта вода, вы что, гоните что ли? Вы вообще пипец. Как вы там плаваете? Ладно, сейчас попробую залезть. Что-то я в реку залез, теперь продрог конкретно. Потихо что-то это. Сейчас буду возле костра сидеть, терпеть. Я прокачусь туда. Ты это покатайся, согреешься быстрее. Я последний раз вот так вот с костерчиком где-то чтоб тусил, я даже не знаю когда. В каком тысячелетии? Наверное, жила. Да, я так Когда вообще... еще крепостное право не отменили. Когда да, я когда еще в лаптях ходил. Вот тальничок, речушка, костерок. Сейчас шашлычок будем фигачить и порыбачим, попробуем. Правда, все. Вот там Россиюшка на том берегу, видите, друзья мои, все нормально. Все как надо. Короче, смотрите, друзья мои, здесь можно купить, прям не копать червяков, их можно прям купить. А где они? Они тут вообще есть? Есть. 30 червяков здесь? Да. А сколько стоит? 5 юаней. 5 юаней. Смотрите, даже на пикете червячки нарисованы. А что я не могу нащупать ни одного червяка? Я что, дурачок? О! Они что, ты думаешь, тупые? Они же поймут, что ты что копаешься, чтобы их найти. Мы будем на канал выкладывать расчлененку, как ты червяка на на крючок насаживаешь? Нет, а вдруг там слабонервные? Ну, кстати, да, лучше не надо. Беременные. Всякие там. Я же матери. Да, что-нибудь какие-нибудь с переизбытком веса, какие-нибудь геи. Типа... Ну, геи с переизбытком веса — это редкость вообще-то. Не, знаешь, этот есть Синяк, Антон Синяк, или как его зовут? Синяк, такой блогер есть. И вот это, короче, тоже такой вот тип. Короче, смотрите, у нас 2 костра. Один маленький для шашлыков, а второй здоровый, чтоб светил, как маяк, чтоб мы греться могли. Сейчас из большого костра будем в маленький переносить. Угольки будем в лизинг брать, в аренду. А вот это положи. Россиюшка там, на другом берегу. А мы здесь, в Китае. Жгем костры пионерские. Короче, обзор на шашлык. Что-то его даже не видно. Смотрите, какой шашлык. Надо пивас открыть. Куриный. Курячий шашлычок. Ну кто обзор сделает, кто-нибудь, как что скажет? Вероника, давай скажи, ну вкусно или нет? Ну, я готовила, конечно же. Конечно, вкусно. Ну-ка, Виталь, что скажешь? Мягенький. Она готовила. Что? Дуня, как тебе А ты шашлык? мясо Вкусно. покупала уже Ты замаринованное? знаешь этот? Нет, Она же сама мой готовила. босс. Ну да, кстати, как ты же не можешь Ну, ничего. я не могу, а Виталий тоже не может, он же может голодным остаться потом, все. Коля, что про шашлык скажешь? Шашлык вкусненький. Теперь мне осталось сказать про шашлык что-нибудь. Сейчас я попробую его. Ого! Вот это шашлык! А я сегодня просто ничего не кушал. Мама будет смотреть видос, скажет, как так уже. На улице темно, а ты ничего не кушал, сыночек. Да. Блин, Вот это шашлычок вообще не берете флажки? супер. Молча? Сейчас покушаем. Камеру спрячу и буду кушать. А вот огурцы у нас есть.
Бананы есть. Помидоры. Это мель. И там еще блюда китайские. где твоя колонка? Живем. О, ты же говорил, что у тебя колонка есть. Есть у меня колонки. Давай песни Давай какие-нибудь песни. нам. Смотрите, у нас лампа и селфи-палки и телефона. Зачетно? А где шашлычок есть еще? Подожди, а вот давай вот тут рядом закинем. Дуня, а кто это поет? Это Бенджамин Брейкен. Бенджамин? А, Брейкен Бенджамин. Брэкен? Бенджамин. Поломанный Бенджамин. Брэкен Бенджамин. Ну, ты же знаешь, как говорится. В итоге, дорогие друзья, мы сделали курган, захоронили костер. Второй костер уже потух. За место костра у нас селфи-палка и фонарик с мобилы. Ух, видно бутылку зеленую у Коляна в руках. Сейчас поедем домой. Я не буду ничего снимать, потому что ничего не будет видно. Уже сколько часов? Часа 2 ночи уже сейчас, наверное. А сколько? Часа 3? Да, 12. Да вы Короче, вечно во времени путаетесь. Не, 12 часов сейчас. Короче, поздно. Во днях. Все, дорогие друзья, за день.